Магнитолу, настроили звук, разобрались с основными настройками, и у нас все заработало. Если это так, то значит все окей. Все правильно подобрано. И первый этап, который является важнейшим, это консультация перед покупкой. Не покупайте самостоятельно, а проконсультируйтесь обязательно у продавца. Ну, как минимум, если видите, что он в этом не разбирается, поменяйте продавца. Если вы не смогли подключить звук, как в предыдущих видео мы рассказываем, и вам электрик не помог, поменяйте электрика. Потому что это элементарные вещи, которые должен знать автоэлектрик. Иначе ему нет места на этом рабочем месте. Все подключили, ну а вдруг у вас не работают все равно кнопки руля. Либо не работает функция отображения климата. Да, в автомобилях простой конфигурации действительно не нужно особо сложных настроек. Там нету отображения климата, иногда вообще климата нет, либо он находится отдельно. Но есть автомобили премиальной конфигурации, где изначально уже установлен хороший автозвук, хорошая электроника, немножко дороже, то есть есть камера, есть сенсор изначально. Здесь, конечно, именно первый этап должен быть важнейшим, потому что для этого нужно подобрать совсем другие кабеля. Вот, например, у нас есть автомагнитола, есть два типа кабелей. Вот как выглядит кабель для простой магнитолы версии низкоуровневой, и вот для высокой. Он значительно больше, там больше разъема. Чем же они отличаются? Ну, во-первых, они отличаются дополнительным канбусом. Канбус есть везде, он есть даже в самой магнитоле, потому что без него невозможно выполнить некоторые функции данной магнитолы. Но встроенный, стандартный и внешний дополнительный. Чаще всего внешний дополнительный нужен обязательно для автомобилей компании Volkswagen и целой группы автомобилей. Ну и тому подобное. Давайте сначала разберемся с проблемой, которая возникает иногда. Это подключение кнопок. Если ваша обучалка не потянула и не позволила обучить кнопки, то помните, что есть еще другой вариант. Здесь есть специальные заглушенные провода, которые называются K1 и K2. Если посмотреть на схеме, которая ложится обязательно к вашей магнитоле, то K1 это у нас 13 пин, а K2 это у нас 6 пин. Иногда они могут быть в самой фишке, иногда бывает просто отдельно. Что можно сделать? Посмотреть, что идет у вас от руля. А у вас от руля обязательно идет от ваших кнопок два провода. И присоединить их напрямую. Это называется аналоговый способ подключения. После чего вы без проблем увидите свои кнопки. И не импульсным способом будут подключены они с помощью поисков самого сигнала, а напрямую к вашему рулю. И все у вас прекрасно заработает. Помните, управление с руля это самая малая проблема, которая может возникнуть при подключении. Потому что это элементарная вещь, ее легко сделать как по аналогу, так и с помощью настроек. Понятно, есть и второй способ, но второй способ важен именно для премиальной конфигурации автомобилей. Вот как выглядит еще раз кабель для премиальной конфигурации, это на примере Шкода. Вот такой вот разъемчик, канбус и все остальное. Важнейшим элементом при подключении такого кабеля есть 8-пиновый порт. 8-пиновый порт находится вот здесь вот. Его нужно обязательно подключить. Именно этот порт 5-вольтовый отвечает за подключение вот этой вот коробочки, которая называется канбус, к вашей магнитоле. Но это еще не все. Его нужно активировать. Как присоединить внешний прибор к другому прибору? Для этого нужен протокол соединения. В магнитоле это называется ConType. И в конце видео я добавлю и покажу, как искать ConType и как подключать. К сожалению, в разных версиях магнитол это делается немножко по-разному. Но принцип сохраняется один и тот же. Прибор является важнейшим. Для чего же он нужен? Данный прибор специфичный для вашего автомобиля, если он необычный, то есть нестандартный. Volkswagen, премиальная конфигурация. Американцы, которые имеют более широкое по электронике. И он позволяет что сделать? Немного. Но на самом деле можно подключить те же кнопки управления руля с помощью этого CON-протокола, подобрав его правильно. Либо просто подключить напрямую, кстати, и здесь это возможно. Распиновка сохраняется. Увидеть настройки вашего климата
не управлять климатом, а увидеть настройки, увидеть температуру, возможно, подключатся еще какие-то дополнительные функции, которых, например, нужны для вашего автомобиля. Их не так много, иногда больше, иногда меньше. Ну вот таким вот образом. И здесь нужно поработать с этим CAN бусом. CAN бус бывает разных производителей. Вот здесь написано Rise, может быть и другой производитель. Обычно это указывается, но протокол нужно подобрать. Протокол находится в меню CAN Type инженерного меню. Переходим туда. Ищем правильный протокол под ваш автомобиль. И здесь очень много нюансов. Во-первых, это нужно делать там, где это действительно нужно. Немногие автомобили имеют необходимость в этом. В основном те автомобили, которыми пользуемся мы, они эту необходимость не имеют. В подавляющем большинстве. В 80%. Потому что мы пользуемся эконом-версиями автомобилей. Это связано с тем, что у нас не очень обеспеченное население. Но, если вы покупаете автомобиль с Америки, либо с Германии, то очень часто там премиальные комплектации. И, соответственно, нужно. И тут я хочу заметить одну вещь. Когда спрашивают, зачем мне такая магнитола, у меня и так звук нормальный, то хочу сказать, что любая такая магнитола имеет 300 Вт выходной мощности звука. Все, кто установил нормальную магнитолу Jansun себе в автомобиль, получили звук намного качественнее. Кроме того, изменился внешний вид автомобиля. Намного приятнее пользоваться смартфоном, чем кнопочным телефоном. Точно такой же принцип и в автомагнитолах. Итак, вход в инженерное меню для нахождения CAN Type. В каждом типе магнитол разный. В зависимости от того, какая версия, он заходит по-разному. Используются разные коды. А так как в Jansun существует более 10 моделей подобных магнитол с разной комплектацией, с разным количеством оперативной памяти, разными процессорами, то и очень много входов. Сейчас мы рассматриваем самую популярную, самую дешевую версию. И в данном случае это у нас версия с одним гигом оперативки, но на последнем крутом андроиде. Чтобы зайти в инженерное меню данной именно модели, я не говорю, что в других так, но именно в этой модели вам нужно зайти в настройки Infotainment, опуститься вниз к версии ПО, ввести пароль, в данном случае это 4 восьмерки, в других магнитолах это может быть совсем другое. И 168, и 3368, и еще какая-то комбинация, то есть она не является универсальной. И здесь есть у нас CAN Type. Именно так они называются всегда. Начинаем выбирать CAN Type. И что мы видим? Мы сразу видим здесь огромный выбор различных протоколов. Мы видим здесь некоторые настройки технические. Именно те настройки, которые будут отображаться на экран, если вы подключите свой протокол. Итак, как же правильно подобрать, какой у меня тип? Как настроить это все? На самом деле, честно сказать, какой тип к какому автомобилю подходит, очень сложно. Есть на практике, если часто покупается магнитола, часто задается вопрос, то мы уже знаем, какой используется CAN Type. Но, к сожалению, если автомобиль бывает эксклюзивный, какой-то премиальной конфигурации, подобрать очень сложно. И все, кто начинает это делать, и в принципе делают правильно, начинают подбирать протокол по названию своего автомобиля. Это правильный подход. Но помните, что он не всегда эффективен. Иногда, да, действительно. Если у вас автомобиль Mazda, то понятно, что нужно подобрать версию с вашим автомобилем. Мы подбираем, например, возьмем, поищем от Mazda CX-7, и можно попробовать подключиться. Но это не значит, что она заработает. А почему? Буду говорить дальше. Потому что здесь есть и другие версии Mazda CX-7. Если Mazda CX-5, то должна заработать от 112. Но это опять же не факт, потому что конфигурация вашего авто может быть разная. Почему она такая разная? А потому что, вот видите, вот еще один вариант, 145 CAN Type. Почему так произошло? Потому что мир глобален. И марки производимых автомобилей, они относятся к концернам. Например, концерн Chevrolet
Туда входит, это у нас General Motors, входит там 7-8 марок. Большой концерн, один из самых больших в мире, это Fiat. Туда входит тоже очень много разных автомобилей. И марок, которые мы знаем, думаем, что они разные, на самом деле они те же. Эти концерны не просто объединены, они объединены своими ресурсами, своими технологиями. И электронное управление автомобилей на Fiat может стоять от Dodge, может стоять от Майбаха, может стоять в Mazda настройки, например, от их компании, которая сотрудничает с ними. Тот же Audi может стоять с Volkswagen может стоять в Шкоде и так далее. То есть поэтому в этом есть сложность. Что мы начинаем делать? Если не заработал первый протокол, а вообще-то после того, когда вы выбрали протокол, вам нужно нажать Save, после чего нажать Reboot. После применения нужно сделать ребут. Если вы не делаете ребут, вот он попросил ребутниться, то он не подключился. Как только протокол угадается, магнитола перезапустится, и таким образом можно проверять снова работу кнопок, работу дополнительных функций.